Сразу предупреждаю, петь я не буду. Uh, like you... I will not sing. Я не хочу, чтобы эта конференция запомнила столько моей песен. На самом деле я хочу сказать, что я очень благодарен но like uh, Я приезжаю в Вену в третий раз. Приехал на на третий раз. второй раз. Приехал на пятый раз. Приехал на шестой раз. Приехал на седьмой раз. Приехал Слава Господу за все, что Он делает в нашей he жизни, в наших общинах и в наших В Санкт-Петербурге три церкви нашего движения. Господь служит нам, служит через нас, дает нам возможность служить детям с церебральным параличом, okay. там детских домов, и много разных Дверей открывают для нас. Для меня огромное благословение видеть, see, что в церкви рождаются служения, that church, Они организуются, наверное, not а рождаются внутри церкви. Это значит, что церковь жива. Это значит, что люди любят Бога и еще не могут исполнить Его волю. Uh, Трудностей хватает. We have our own Мы благодарны всем, кто молится. Мы, страны. Мы благодарны за добрый

Мы за вас молимся. Мы молимся за Украину, praying for Ukraine. мы молимся за мир, чтобы Господь защищал this, людей, чтобы он благословлял вас, чтобы в трудные времена он давал and, вам мудрость, как вы можете служить людям, которые страдают без so надежды на Христа.

<coughs> и пограничники не сразу с ними согласились, но so в конце концов. они все так решили, leave. что проще пропустить, чем им спорить. В любом случае, uh, <coughs> я хотел бы, я тоже, конечно, люблю, как всякий пастор, awesome. на всякий случай, за что я вот, но я хотел бы все-таки стихов прочитать из второго послания фессалоникийцам. <coughs> <Послания coughs> <послания coughs> не пасторы <послания>, не <coughs> носят Библию <coughs> на всякий случай. Второе втором послании фессалоникийцам, в первой главе, с третьего по пятый стих, Verses one, three, two, three. Oh, three, three to to five. Five. Написано, «Всегда по справедливости мы должны благодарить Бога за вас, братья, потому что возрастает вера ваша, и умножается любовь каждого друг к другу между всеми вами, так что мы сами хвалимся вами в церквях Божьих терпением вашим и верой во всех гонениях и скорбях, приносимых вами в доказательство того, что будет праведный суд Божий, чтобы вам удостоится Царствие Божие, на которое вы страдаете». То, что происходит вокруг нас, в наших странах, what is in our countries and countries us? это печально. Это печальное Но это понятно. But it's мы знаем, в какие времена мы живем. We know what times we are in. Мы знаем, что мир лежит в зле. Мы знаем, что чем дальше, тем агония этого мира будет становиться сильнее и страшнее. И нам надо быть к этому просто готовы. Just need to be prepared. Мы должны понимать, что это, в общем, нормально это we need to understand that this is normal. Проходить через трудные to go времена, through difficult times. сталкиваться с испытаниями, гонениями, скорбями, бедами, которые обрушиваются and на, and на нас, на вокруг we... на, на, на нас, на наши страны. Yeah. Но я думаю, что если мы страдаем ради царства, и что для меня вот очень важно, чтобы и в России, и в Украине, чтобы когда, понимаете, скорби они могут произвести одно из двух. Они могут произвести злобу, They can into Мы можем начать воспринимать других людей как врагов. We may other as our Мы можем защищать себя и uh, питать какое-то огорчение или злобу против других людей. And just be Мы можем позволить диалогу. Мы можем быть, то есть это все еще первым. Слово так the... быстро не переходит ко второму. <laughs> А, я еще больше узнал на этой конференции, что некоторые все-таки быстро переходят. There are many new things that I get to know here at this conference. А, но э, мы можем позволить дьяволу разделить тело Христа. And we can allow devil to uh, separate the body of Christ. Мы можем позволить дьяволу натравить нас на друга. Или вот как здесь написано. Or just as as it says here. Мы можем возрастать в терпении, we can grow in patience, мы можем возрастать в вере, in faith, мы можем возрастать, самое главное, в любви каждого друг к друг другому между всеми нами. Most in love to one И мне кажется, что если мы будем возрастать в том, что Бог для нас задумал, не только другие верующие, другие церкви будут благодарны через нас. Other believers will be thankful for us, but the Lord Himself will be satisfied with His Church. When His Church in this dark world is going through difficult times, may God bless us all.